мама. Я встретил девочку. Она смешная и смелая, носит рубашку в клеточку, целуется, как умелая. Я ей про фильмы и блока, я ей букеты ромашек, а мама ее, ему сколько? Молод, беден, не наша. Мама, я встретил девушку. Она равнодушна к поэтам. Снимаем 2 месяца двушку. Планируем свадьбу летом. В гости приходят родители. Смотрят, как быт налажен. Мама, я шепчет мнительно. Умный, совсем не наш. Мама, я встретил женщину. Я раньше таких не встречал. В ней горечь и мед перемешаны. Она мой душевный причал. Она и смешная, и грешная. Любит стихи и ромашки. А утром спит безмятежно в моей клетчатой рубашке. Мама, мне поздно каяться. Она мой выдох и вдох. И если она улыбается, то мне улыбается Бог.